오늘 비유는 우리가 너무 잘 알고 있는 비유지요. И сегодняшняя притча слова – это то, что мы очень хорошо знаем. 이 비유의 전체적인 핵심은 사실은 구원에 관한 것을 설명하고 있는 겁니다. И в этой притче говорится в основном о спасении. 모든 사람에게 가장 필요한 것이 뭘까요? И что же всем людям необходимо? 물론 어려운 사람에겐 돈이 필요하고요. И, конечно же, нуждающим людям нужны деньги. 건강이 안 좋은 사람에겐 건강이 필요하겠지만 모든 사람에게 필요한 것은 사실은 구원입니다. И человеку, у которого нет здоровья, ему, конечно же, нужно здоровье, но все люди нуждаются во спасении. 돈이 많든 적든 질병이 있든 없든 반드시 모든 인간은 구원을 받아야 합니다. Даже если много денег, мало или нет здоровья, или есть здоровье, все нужным людям необходимо 왜 спасение. 구원이 필요할까요? И почему же спасение нужно? 원래 인간은 영적인 존재로 창조되었습니다. И с самого начала человек был сотворен духовным творением. 창세기 1장 27절에 보면 하나님은 인간을 영적인 존재로 창조했다 이렇게 말씀하고 있어요. И если рассмотреть Бытие 1:27, говорится, что Бог сотворил духовно. 하나님의 형상대로 창조됐다는 것은 영적 존재다 이 말이죠. А что такое был сотворен по образу Божьему? Это говорится то, что был сотворен по 근데 창세기 3장 1절로 6절 보니까 그 인간이 사단에게 속아서 그 영이 죽게 되었다라고 하는 것을 알 수 있습니다. Но мы можем знать, что от Бытия 3:1-6 человек был обманут сатаной и отошел от Бога. 그래서 인간에게 반드시 필요한 영이 인간에게 더 이상 영향을 줄 수 없게 되어버린 거죠. И говорится, после того, как человек отошел от Бога, он стал ничем. 그래서 에베소서 2장 1절은 이렇게 말씀하고 있어요. И также от Ефесянам 2:1 говорится так. 허물과 죄로 죽었다 이렇게 얘기하고 있습니다. Говорится, что стали мертвыми по грехам. 로마서 5장 12절에는 모든 사람이 그 죄로 인해서 사망에 이르렀다 이렇게 얘기하고 있습니다. И от Римлянам 5:12 говорится, что все люди из-за этого греха пришли в смерть. 그래서 그 결과가 결국은 사단의 자녀로 살아갈 수밖에 없도록 됐다 이렇게 얘기하고 있습니다. И говорится, что заключение этого стало таковым, что человек должен прожить как чадо Божие, дьявола. 우리 오은자 고사님 우리 소명에 저기 유아실 들어가서 있도록 하면 어떨까요? 다른 분들이 말씀 드릴 때 나는 상관없는데 좀 방해될 것 같아요. 우리 소명이가 뭔가 많은 걸 좀 요구하는 게 있는 것 같아요. 그 안에 잘 들리죠? 네. 우리 렘넌트들이 대답하네. 잘 들린다고. 예. 자, 죽은 영을 회복하는 것이 가장 중요한데 그럼 어떻게 회복할 수 있을까 하는 겁니다. И говорится, что важно восстановить жизнь, которая перешла в смерть, и как это мы можем восстановить? 죽은 영이 회복되는 것을 우리는 구원이다 이렇게 얘기합니다. Мы говорим, что через спасение. 성경은 이 구원에 관한 내용을 전하고 있어요. И Библия нам говорит об этом. 그래서 성경은 한마디로 말하면 인간의 죽은 영을 살리는 비밀을 설명하고 있는 겁니다. И в одних словах Библия это та книга, которая нам говорится о тайне. 그것을 가리켜서 하나님의 은혜다 이렇게 표현하고요. 그 기쁜 소식이다 이렇게 얘기합니다. И уча это нам говорится, что это Божья благодать, и во-вторых, это благая весть. 왜냐하면 인간이 영을 살리지 못하면 결국은 우리는 사단에게 잡혀 살게 되고 우리의 인생은 자신도 모르게 불행하게 살 수밖에 없게 됐다는 것이죠. Говорится, что если дух изначально, который был, он не восстановится и не этвается, то невозможно прожить. 그래서 결과적으로 말하면 우리를 가장 인간답게 행복하게 사는 비밀이 뭐냐? 그 영을 회복하는 거라는 거예요. И заключение того, как мы можем стать счастливы, мы должны восстановить нашу душу, которая перешла в смерть. 그러나 그것을 회복하는 방법은 우리의 노력으로는 불가능하다는 겁니다. Но говорится, что способ, чтобы это восстановить, оживотворить нашими силами невозможно. 인간의 힘으로 할 수 없다는 거예요. Говорится, что людскими способами невозможно это все. 오직 하나님의 방법으로만 가능하다는 거죠. Говорится, что только Божьим способом возможно. 그 하나님의 방법이 뭐냐? 바로 그리스도를 통해서만 가능하다는 겁니다. Но что за Божий способ? Это говорится, что только через Христа возможно. 자, 오늘 본문은 우리에게 하나의 그 비유를 통해서 설명해 주고 있어요.
И сегодня нам в кафедре в слове говорится, через одну притчу нам говорится. 여기에 나와 있는 몇 가지 단어들을 우리가 조금 알 필요가 있습니다. И мы должны знать несколько таких слов, которые сейчас в слове выходят. 천국은 마치 품꾼을 얻는 포도원에 들여보내려고 이른 아침에 나간 집주인과 같다 이렇게 표현하고 있어요. И от Матфея 21 говорится, ибо Царство Небесное потом хозяину дома, который вышел рано. 여기서 이 천국이라고 하는 것은 구원받은 상태를 얘기하고 있는 거죠. И Царство Небесное говорится о том состоянии, которое получило уже спасение. 여기에 보면 포도원에 우리가 들어가야 한다 이런 얘기를 하고 있는 겁니다. И если рассмотреть здесь, говорится, что мы должны войти в этот виноградник. 포도원에 들어간단 말은 천국에 들어가야 된다, 구원을 받아야 된다 이런 말이죠. И что говорится, нужно войти в виноград, говорится, что мы должны получить спасение. 자, 근데 이것은 하나님의 절대 소원이라는 겁니다. И говорится, что это абсолютное Божье желание. 그래서 오늘 본문에 보니까 집주인이 이른 아침에 그곳에 데려갈 사람을 찾으러 나갔다 이런 얘기예요. И в первом стихе говорится, что вышел этот хозяин дома рано поутру нанять работника в виноградник свой. 여기서 이 집주인은 하나님을 비유한 겁니다. И про хозяина дома здесь притча говорится о 자, Боге. 하나님이 포도원에 들어볼 포도원으로 부를 사람들을 찾으러 이른 아침에 나간 거죠. Говорится, что Господь вышел рано утром, чтобы найти людей, которые войдут в виноградник. 여기 이른 아침에 나갔다 이 말은 뭐죠? 아, что 하나님의 간절한 상태를 설명하고 있는 겁니다. А что такое рано утром? Говорится о том, что сейчас Бог желает. 자, 그래서 주님이 이제 하나님께서 구원할 자를 찾으러 갔더니 사람들이 어떤 상태에 있었냐면 장터에서 놀고 있었다 이렇게 나옵니다. И когда Господь шел, чтобы найти таких людей, которые войдут в виноградник, в основном все люди, они были на базаре. 여기서 장터에서 놀고 있다는 게 우리가 뭐 즐겁게 놀고 있다 이것보다는 할 일 없이 지금 있는 겁니다. А что такое, что эти люди стояли на торжище очень праздно, говорится, что у них не было ничего делать. 6절에는요 종일토록 놀았다 이렇게 나와요. И в 6 стихе говорится, что они весь день 아무런 의미 없이 빈둥빈둥 그렇게 지내고 있다라는 거예요. и без никакого смысла они просто проходили. 이것은 뭐냐면 지금 수많은 사람들이 무의미한 인생을 살고 있는 것을 얘기하고 있는 거예요. И о чем это? О том говорит, что по сей день люди так живут. 그들에게 정말 중요한 의미 있는 삶, 행복한 삶을 알려주려고 이제 주님이 찾아간 것이죠. И Господь почему шел к ним, чтобы дать познать им? 자, 그들에게 이렇게 얘기합니다. 너희를 포도원으로 들어가라 이렇게 얘기해요. И он говорит им, войдите в виноградник. 이 품꾼들이 포도원에 가고 싶다고 가는 게 아니고요. 주인이 오라고 해야 들어갈 수 있는 거예요. И эти работники могут войти в виноградник только тогда, когда хозяин будет звать. 하나님이 은혜를 줘서 하나님이 선택해서 불러야 구원받을 수 있는 거예요. Говорит, что Господь должен вас избрать, и Он должен вам дать спасение, если только так вы можете 그러니까 войти в 포도원을 가는 царство. 것은 내 마음대로 가는 게 아니에요. 주인이 허락해야 가능한 거예요. И в виноградник я не могу по своим желаниям пойти, когда только Господь разрешит. 그래서 요한복음 15장 16절에도요. 이런 말씀이 있습니다. И поэтому от Иоанна есть такое слово. 너희가 나를 택한 것이 아니요 내가 너희를 택하여 세웠다. 이렇게. И не вы меня избрали, а я вас избрал и поставил. 아버지께서 부르지 않으면 내게 올 자가 아무도 없다. И если не мой отец, то никак вы не можете прийти 그래서 ко мне. 구원이라고 하는 것은 이 천국을 누릴 수 있는 것은 하나님이 허락해야 가능한 거예요. И вот это вот спасение виноградник, который обозначит, говорится, только Господь должен 자, разрешить. 그들이 이제 다 이제 포도원에 들어오게 됩니다. И они все вошли в этот виноградник. 포도원에 들어오는 시간들이 좀 다 달라요. И у всех были разные расписания, когда они входили в этот 그들에게 виноградник. 모두 하나의 귀중한 약속을 합니다. И всем было дано такое обещание. 한 데나리온을 내가 주겠다 이렇게 해가지고. И я дам 1 динарию. 자, 모든 사람이 동일한 이런 그 한 데나리온을 받게 되는 거죠. И все люди получат динарий. 모든 사람에게 동일한 구원이 주어진 겁니다. И это говорит, что всем людям было одинаково дано спасение. 자, 그 얘기가 오늘 본문의 이야기입니다. И сегодняшнее вот это слово говорится об этом. 자, 이 이야기에 이제 몇 가지의 그 내용들이 조금 더 이제 등장합니다. И есть многие содержания в этом стихе от Матфея 21:16. 여기 보면 이제 이렇게 들어온 품꾼들이 도리어 주인에게 이제 원망하는 이야기들이 쭉 나오고 있습니다. И здесь говорится о тех словах, которые работники роптали. 먼저 우리가 좀 알아볼 게 하나 있어요. И есть то, что мы должны, во-первых, сейчас знать. 하나님께서 왜 이들을 택하였을까 하는 겁니다. Говорится, что почему же Бог этих людей избрал?
왜 하나님은 우리를 택하여 불렀을까 하는 거예요. Говорится, что почему же Бог нас избрал и призвал в это место? 하나님 우리를 택하여 불렀을 때는 우리에게 가장 먼저는 한 데나리온, 우리에게 필요한 것을 주려고 부르신 거죠. И почему нас Господь призвал сюда? Потому что Он дал нам сначала одну динарий. 무의미하게 살던 우리가 비로소 의미 있는 삶을 살 수 있게 되는 거죠. И мы, которые жили без смысла, мы теперь начали жить со смыслом в этой жизни. 아무것도 하지 않고 있던 인간에게 아주 의미 있는 삶을 하나님은 약속하기 시작합니다. И Бог дал обещание тем людям, которые жили просто так. 그러고 보면 사람들은 실제로요, 그냥 의식주의 문제만 해결하고 살아가고 있는 거예요. И в основном люди сейчас проживают как? Они хотят свое только разрешить. 오늘 보니까 그 종일토록 그냥 놀았다 이렇게 돼요. И сегодня в кафедре слове говорится, что целый день они просто... 종일토록 우리는 그냥 먹고 입고 자고 하는 거 외에는 특별히 하는 게 없다는 거예요. Говорится, что мы только что делаем в один день, мы только кушаем, идем в туалет и спим. 그러나 그것은 인간의 행복한 상태를 말하는 게 아닙니다. Но это не говорится о состоянии счастливого человека. 마태복음 6장 31절에 이런 말씀이세요. И также от Матфея 6:31 говорится 사람들은 так. 오로지 무엇을 먹을까, 마실까, 입을까만 고민하고 있다라는 거예요. И говорится, что все люди переживают о том, что же одеть, и что же выпить, и что же поесть. 그것은 삶의 진정한 내용이 될 수 없다는 거예요. И говорится, что это невозможно, не может стать содержанием нашей жизни. 주님은 우리에게 뭐냐면 너희가 먼저 그의 나라와 의를 구하라 이렇게 얘기합니다. И Господь нам говорит сначала, а теперь сначала просите Царство вам Божьего. 너희들에게 굉장히 중요한 인생의 미션이 있다는 거예요. Говорится, что в вашей жизни есть очень важная миссия. 원래 인간을 하나님의 형상대로 창조하고 나서 준 축복이 있습니다. И есть вот то, что было дано человеку благословение. 그게 생육하고 번성하고 충만하고 정복하고 다스리는 사명이거든요. И это предназначение, которым должен наслаждаться и владычить над всем на этой земле. 세계복음화의 언약을 감당할 때부터 인간의 삶의 의미가 부여되는 거예요. И человек, когда на себе имеет предназначение в всемирной организации мира, тогда он может 그래서 понять. 베드로전서 2장 9절에도 이렇게 얘기합니다. И даже от 1 Петра 2:9 говорится так. 우리를 왕 같은 제사장으로 그리고 거룩한 나라로 기이한 빛을 전할 선지자로 택하여 부른 것이다. Говорит, что вы род избранный, царственное священство, народ святой, люди, взятые в удел. 그래서 하나님은 우리가 무의미한 인생이 아니라 의미 있는 인생을 살기를 원하고 있는 거죠. И поэтому Господь хочет, чтобы мы прожили жизнь, которая имеет смысл. 그래서 하나님이 우리를 부른 이유는요, 가장 중요한 삶의 이유 있는 삶을 위해서 부르셨다 이렇게 하는 겁니다. И причина, почему нас Бог призвал на эту землю, чтобы дать нам важное предназначение. 이것이 우리가 살아가는 가장 중요한 이유입니다. И это очень важная причина, пока мы живем на этой земле. 그냥 뭐 먹고 자고 이것만 한다는 것은 동물과 같은 거죠. И человек, который просто ест, спит, идет в туалет и опять спит, это как животное. 그러나 인간은 그렇게 사는 것이 행복하지 않습니다. Но человек, если будет так жить, он не будет счастлив. 그래서 어떤 사람들은 막 배가 고파도 뭔가 의미 있는 일을 하려고 막 하잖아요. И какой-то человек, если он голоден, он хочет что-то заработать на это. 그래서 옛날에 그런 유명한 철학자가 이런 얘기를 했어요. И раньше какой-то один такой ученый говорил так, 배부른 돼지가 되느니 차라리 배고픈 소크라테스가 되겠다고. что чем быть голодным свиньей, нужно стать как умным как Сократ. 인간이 배부르게 돼지처럼 사는 것이 인생이 아니라는 거예요. И говорит, что человек не должен жить как свинья. 그것은 굉장히 인간에게 의미 있는 인생을 살아야 비로소 인간다운 것이다라고 하는 걸 말하고 있는 거잖아요. И человек подобен человеку, когда он живет своей жизнью, подобно 그래서 человеку. 우리에게 주님도 그의 나라와 의를 구하는 인생을 살라 이렇게 말씀. И поэтому Господь нам говорит, чтобы мы просили вначале о Царстве Его Божьем. 우리에게 237 5천 종족 살리는 인생을 살라는 거예요. Говорит, чтобы мы жили жизнью, которая оживотворит 5000 населения. 이것은 피곤한 게 아니고요. 정말 보람 있고 의미 있는 인생이 되는 거예요. И это не простая жизнь, это жизнь, которая имеет за собой награду. 그래서 우리 안에 내 인생에 영원한 미션이 없다. 이것은 다행이 아닙니다. 이건 사실 슬픈 일이에요. И если внутри меня нету такой важной миссии, то это нехорошо, это 그래서 인간은 плохое. 반드시 내 영혼을 놓고 내 일생을 놓고 도전할 미션이 있어야 행복한 줄로 믿습니다. И я верю, что человек будет счастлив тогда, когда у него будет миссия, через которую он станет счастлив. 그래서 이 땅의 병든 자들을 치유하고 그리고 우리 후대들을 서밋으로 세우는 이 일에 우리의 기도와 언약이 있어야 할 줄 믿습니다. И я верю, что наша молитва и завет будет находиться в том, чтобы оживотворить наше поколение. 그러면서 한 가지 우리가 눈여겨봐야 할 대목이 있습니다. И есть одно то, что мы должны очень хорошо рассмотреть. 왜 오늘 11절에 보니까 왜 그 품꾼들은 주인에게 원망했을까 하는 겁니다. И почему же сегодня в 11 стихе вот эти работники, они начали роптать в сторону хозяина? 이게 종교적인 각인을 설명하는 거거든요. И это говорится о религиозном укоренении. 오늘 본문에 보니까 품꾼을
이 포도원에 올 때 시간대가 좀 다 달라요. И когда они приходят в виноградник, у всех разное расписание. 자, 3시에 온 사람, 6시에 온 사람, 9시에 온 사람, 11시에 온 사람 좀 다 다릅니다. И есть, которые в 3, в 6, в 9, в 11 приходят. 네, 근데 이 3시는 우리나라 요즘 시간대고요. 유대인들은 이 3시가 아침 9시를 의미하는 겁니다. Но по иудейскому времени это было 9 утра. 그러니까 9시, 12시, 오후 3시 그리고 저녁 5시 이쯤에 와서 일을 했다는 거예요. Говорят, что они приходили утром в 9 и днем в 12, в 3, в 5. 그리고 이제 6시면 퇴근하는 거죠. И когда в 6 они уходили домой. 9시부터 와서 일한 사람, 오후 5시에 와서 일한 사람 똑같은 품삯을 받은 거예요. И человек, который приходил либо в 9 утра, либо в 5 вечера, они одинаково получали. 누가 제일 짜증 냈냐? И кто же роптал? 아침 9시에 온 사람이 제일 짜증 낸 거예요. Человек роптал тот, который приходил 아, в 난 9 이렇게 утра. 열심히 일했는데 왜 똑같은 품삯입니까? Он сказал, я же так усиленно работал, почему же у нас одинаковая цена? 자, 여기에 중요한 것을 설명하고 있는 거예요. И здесь говорится об очень важном. 여기서 먼저 온 사람은 누구를 나타낼 걸까요? И кто же те, которые пришли раньше? 이게 유대인을 상징하는 겁니다. И это говорится, что это иудеи. 유대인은 먼저 하나님께 선택받은 자들이라는 거예요. Иудеи те люди, которые были избраны вначале Богом. с самого 유대인은 начала. 먼저 하나님께 은혜를 입은 자들이거든요. Иудеи те люди, которые самые первые получили Божье 만약 благословение. 5시에 온 사람은 누굴까요? А кто же люди, которые в 5 вечера пришли? 이건 이방인들을 설명하는 거예요. И это говорится, что это язычники. 그 중에 특별히 우리가 볼 때 아주 이런 사람이 있습니다. 예수님 십자가 죽을 때 그 옆에서 죽기 직전에 구원받고 간 사람. И среди них, наверное, есть такие люди, которые, когда уже Христос умирал на кресте, рядом они тогда 그럼 получили 먼저 구원받은 спасение. 사람이 이럽니다. 아니 저렇게 죽기 직전에 구원받을 것 같으면 내가 뭐하러 일찍 받았을까? 뭐 이러면서 불평할 수도 있겠죠. И человек может роптать, который самый первый получил спасение, и говорит, когда Иисус умирал, он 5 минут, за 5 минут получил 근데 спасение. 여기서 더 중요한 건 뭐냐면 이거예요. 왜 우리 유대인과 저 이방인이 동일하게 구원을 동일하게 적용하냐 이거예요. Они роптали из-за того, почему же иудеи и язычники одинаково получают спасение. 우리 유대인들에게 주는 구원이 좀 달라야 되고 이방인들에게 주는 구원이 좀 달라야 될 거 아니냐. И иудеи говорят, что спасение, которое было дано иудеям и язычникам, должно быть разными. 그러니까 우리 유대인에게는 좀 특별한 스페셜한 VIP다운 그 구원을 주고 저 이방인들에게는 좀 급이 떨어지는 구원을 줘야 되지 않느냐. 사실 이 얘기거든요. Это говорится о том, что иудеи хотели, чтобы дано было спасение как VIP, а вот этим, которые в 5 пришли, плохое. 아, 이게 유대인이 가졌던 선민 사상을 말하는 겁니다. И это говорится о том, что мысли, которые имели иудеи в своей 사실 голове. 유대인들은요 이방인들이 구원받기를 원치 않았던 거예요. И по правде иудеи не хотели, чтобы язычники получили 그러니까 спасение. 먼저 구원받은 우리만 구원받으면 됐지. 왜 주인을 하나님은 저들까지 구원하려고 하느냐 이 얘기거든요. Это говорится о том, что иудеи говорят, почему же другие тоже должны получить спасение, только мы должны получить спасение. 그러면 먼저 구원받았다고 하는 것이 도대체 뭘까요? А что такое то, что получили самыми первыми 왜 спасения? 하나님은 유대인을 먼저 구원했을까요? Почему же Бог с первого раза спас иудеев? 여러분 늦게 구원받은 사람과 일찍 구원받은 사람의 차이가 뭘까요? А в чем же разница того человека, который рано получил спасение и поздно получил спасение? 우리가 구원의 그 은혜를 알면 내가 한 살이라도 더 젊었을 때 구원받으면 좋겠다 이런 생각을 해야 하네요. И если мы знаем настоящую благодать спасения, как мы думаем? 진짜 구원의 감격을 알면요 더 빨리 구원을 받았으면 하는 생각이거든요. И если мы поздно узнаем и говорим, лучше бы мы раньше получили 근데 это 왜 спасение. 유대인들은 먼저 구원받은 것에 대해서 이렇게 불만을 했을까요? Но почему же иудеи роптали из-за того, что они даже получили самыми первыми спасения? 그거는 그 구원이 나빠서가 아니라 다른 이방인이 받는 구원이 싫었던 거예요. Не потому что было плохим, они не хотели, чтобы язычники получили спасение. 먼저 구원받았다는 것은 먼저 누리고 살았다는 거잖아요. То, что самыми первыми получили спасение, это то, что с самого первого раза 먼저 они 내가 하나님의 наслаждались. 은혜를 입고 더 행복한 삶을 살고 있었다는 거 아닙니까? Это говорит, что я первый начал жить счастливой жизнью. 여러분 저녁 5시에 품꾼 그 사람은 5시간 얼마나 시달렸겠어요. Насколько бы этот человек колебался, когда он в 5 вечера приходил на работу? 내 일 못하면 어떡하지? 내 구원 못 받으면 어떡하지? 얼마나 그 사람은 불안하고 시달렸겠습니까? И насколько этот человек очень волновался, что если он не получит спасение. 그 불안하고 시달렸을 것을 생각 안 하고 그들이 받은 구원에 관해서만 그게 싫은 거죠. И они не думали об этих язычниках, как они волнуются, они только думали о себе. 유대인이 이런 선민 사상 때문에 결국 이들은 진정한 축복을
구원이라는 그 엄청난 하나님의 사랑과 은혜를 받았음에도 불구하고 누리지도 못했던 거예요. И вот иудеи, даже если они самыми первыми получили спасение, они не смогли наслаждаться ею. 그러니까 유대인은요 얼마나 어마어마한 축복을 받은 민족입니까? И насколько же вот такие иудеи люди, которые получили большое благословение, 아브람 때부터 해서 и даже с самого начала Авраама. 그렇죠? 근데 그들은 그 축복을 하나도 누리지 못한 거예요. Но это те люди, которые ни один раз даже не наслаждались этим благословением. 이게 이들에게 각인된 잘못된 종교성입니다. И это говорит, что неправильная религия, которая запечатлилась. 유대인은 하나님께 자기들이 특별한 대우를 받아야 된다 이런 생각을 했던 거죠. И иудеи думали, что они должны в особенности получать от Бога что-то. 로마서 10장 12절에 뭐라고 되어 있습니까? И что тоже говорится от римлянам? 유대인이나 헬라인이나 차별이 없으니라. Что даже иудеи и хеллаи, они не должны различаться. 한 주께서는 모든 사람의 주가 되셔사. Говорит, потому что Господь всех призывающих Его. 모든 사람에게 부유케 하시느니라. Говорится всем людям. 하나님은 전 인류의 하나님이시거든요. Бог это Бог всего этого. 근데 유대인은 자기들의 하나님이기만을 원했어요. Но иудеи хотели, чтобы это было только ихним Богом. 주인이 우리들에게만 품삯을 주기를 원했어요. Они хотели, чтобы только они заходили в 다른 виноградник. 사람이 구원받는 것이 못마땅했어요. И они не понимали, что другие люди тоже должны были получить 여러분 спасение. 이 눈을 가지고 있으면 절대 세계복음화는 못합니다. Если вы будете также иметь такое же зрение, вы никогда не сможете совершить всю евангелизацию мира. 세계복음화를 못한 결과가 어떻게 되죠? А что будет заключение, если мы не сможем всю евангелизацию мира 결국 сделать? 그들에게 의해서 유대인은 짓밟히게 된 거예요. И этот мир будет захвачен иудеями. 잘 생각해 보세요. 품삯을 나만 받고 못 받은 사람이 있다. 못 받은 사람이 나를 어떻게 하겠어요? А что будет, если я не получу свою долю? 나의 품삯을 빼앗으려고 하겠죠. Что какой-то человек хочет будет отобрать. 유대인이 세계 선교를 하지 않는 순간부터 이 유대인은 노예포로 속국으로 전락하게 되는 겁니다. Иудеи из-за того, что они не говорили об Евангелии, они попали и в рабство, и в плен. 우리가 이 세계복음화의 언약을 놓치면 노예포로 속국의 삶을 살게 되는 거예요. И если мы упустим завет всей евангелизации мира, то мы тоже будем жить как в 하나님은 плену. 모든 사람이 구원받기를 원하는 겁니다. Бог хочет, чтобы все люди получили спасение. 하나님은 차별이 없으신 분이에요. И Бог, Он не разделяет человека. 또한 먼저 유대인들을 선택한 이유가 있었습니다. Но была причина, почему же Бог избрал сначала иудеев. 그들이 가서 이 복음을 전하라는 거였어요. Это, говорится, было дано спасение первым, чтобы они шли и говорили об этой Евангелии. 세계 복음화를 위하여 먼저 부름 받은 것이 유대인이었습니다. И иудеи были самые первые, которые призваны ради всей евангелизации мира. 창세기 22장 18절에 뭐라고 되어 있습니까? И что говорится Бытие 22:18? 아브라함에게 주신 내 씨로 말미암아 만민이 복을 받게 될 것이다. Что через благословение Авраама весь твой род будет. 하나님이 우리에게 먼저 복음을 주신 이유가 우리로 인해 만민을 구원받게 하기 위한 의도였어요. И Бог дал нам самое первое спасение, чтобы мы говорили всем об этой Евангелии. 그래서 하나님은 우리를 통해서 모든 민족이 이 복음을 듣기를 원하여 먼저 부른 거죠. И Бог нас призвал для того, чтобы через нас многие народы услышали об Евангелии. 그러나 이 유대인들은 나를 먼저 부른 것은 나만을 선택하기 위해 불렀다라고 하는 이 착각에 빠져버린 거예요. Но иудеи были в таком заблуждении, что Бог их избрал самым первым для того, чтобы только им дать спасение. 그래서 주님이 이렇게 И 얘기합니다. поэтому Господь говорит так. 내가 너한테 처음부터 한 대라는 준다고 약속했고 흘레가 줬는데 내가 과연 악한 거냐? 이렇게 질문하는 거죠. И Господь сказал, я вам с самого начала обещал, что я вам дам динарий, разве вы теперь будете 먼저 роптать? 와서 일했다는 것은 그것은 일로 본 게 아니고 그것을 그만큼 먼저 누리고 행복한 시간을 가지지 않았느냐는 거예요. Вы приходили в 9 утра работать за того, чтобы вы должны были самыми первыми наслаждаться и счастливыми быть. 네가 다른 사람이 구원을 받고 행복한 것이 그렇게도 못마땅하냐 이 말이거든. Это говорится о том, что ты разве так сильно не хочешь, чтобы другие люди тоже получили спасение? 그래서 16절에 이렇게 얘기합니다. И в 16 стихе говорится так. 나중된 자로 먼저 되고 먼저 된 자로서 나중되느니라. И в 16 стихе говорится, что самый последний. 네가 먼저 구원은 받았으나 하나님께 쓰임 받기는 어렵겠구나. И так будут последние первыми и первые последними, ибо много званых, а мало 그러나 избранных. 뒤늦게 겨우 하나님의 은혜로 구원받은 사람들은 얼마나 감사했겠어요. И насколько же были благодарны те люди, которые позже получили спасение. 그들이 그 감사를 가지고 많은 세계복음화의 쓰임을 받은 거죠. И имея эту одну благодарность, они сделали много всей евангелизации мира. 자, 이것을 가장 잘 이해한 사람이 누구냐? 바울입니다. И человек, который очень хорошо это понял, это Павел. 그래서 바울은요, 하나님의 이 은혜는 동일하고 모든 사람에게 다 공평하고 차별이 없다라는 것을 정확하게 알고 있었어요. И Павел был тем человеком, который очень четко знал, что это, говорится,
относится ко 우리 всем. 로마서 3장을 한번 읽어볼까요? И давайте прочитаем от Римлян 3 главу. 이것이 이제 사도 바울이 이 복음의 하나님의 어떤 마음으로 이 세계 복음화하기로 원하시는지를 말하고 있는 겁니다. И здесь говорится о том, что какой же Бог хочет всю евангелизацию мира. 로마서 3장 29절로 30절 한번 От 보겠습니다. Римлян с 3 главы с 20. 하나님은 다만 유대인의 하나님이시냐? 또한 이방인의 하나님은 아니시냐? 진실로 이방인의 하나님도 되시느니라. 할례자도 믿음으로 말미암아 또한 무할례자도 믿음으로 말미암아 의롭다 하실 하나님은 한 분이시니라. 이렇게 얘기합니다. 유대인들이 어떻게 생각하냐면요, 유대인의 하나님으로만 생각한 거죠. И как они думали, эти иудеи, они думали, что это только ихний Бог. 할례 받은 자들만 구원하신다고 생각했던 거죠. Они думали, что Бог спасает тех людей, которые обрезание сделали. 그러나 하나님은 이방인의 하나님도 되시고 무할례자들의 하나님도 되시는데, Но Бог становится Богом тех для язычников и для тех, которые даже не сделали обрезание. 그래서 믿음으로 말미암아 모든 사람이 다 구원받기를 원하는 게 하나님의 마음이다. И Божья душа в том, чтобы все люди через веру получили спасение. 자, 그러므로 우리가 이 복음이 모든 사람에게 주어진 것임을 꼭 기억해야 됩니다. Мы должны очень хорошо запомнить то, что это спасение было дано всем людям. 우리가 잘못하면요, 사람을 차별하게 돼요. Если мы неправильно делаем, мы будем разделять человека. 저 사람에겐 하나님이 구원이 선택되지 않았는가, 뭐 이런 생각할 수 있거든요. Мы можем думать, может быть, этого человека Бог не спасет. 우리의 행위와 수준과 아무 상관없습니다. И нашими критериями, и нашими мыслями нету никакой разницы. 하나님은 어떤 사람도 차별 없이 모두가 구원받기를 원하시는 거예요. И Бог, не разделяя ни одного человека, хочет, чтобы все люди получили 그 спасение. 일에 우리가 심부름해야 될 줄 믿습니다. Я верю, что в этом деле мы будем работать. 그래서 하나님은 우리가요, 그 대사의 역할을 하기를 원하는 거예요. И поэтому Господь хочет, чтобы мы стали как посредники. 이 복음 전하는 일의 대사, 이게 우리가 받아야 할 미션인 줄 믿습니다. И посредники между Богом и неверующим, чтобы мы говорили об этой Евангелии. 이사야 62장 10절에 이렇게 말씀하고 있어요. И также от Исаия 63 говорится так, 만민을 위하여 깃발을 들라. чтобы мы взяли свой флаг в руки. 누가 깃발을 들어야죠? И кто же должен взять флаг? 이 복음을 먼저 받은 자가 깃발을 드는 겁니다. И флаг берет в свои руки первым тот человек, который знает об этом. 우리가 먼저 237을 마음에 품어야 합니다. И мы должны сначала, чтобы в нашей душе запечатлелось 207 우리가 стран. 병든 자들을 먼저 복음의 비밀로 치유할 수 있도록 해야 됩니다. И мы должны, чтобы многие, те, которые нуждаются в исцелении, через нас исцелились. 그래서 성벽 위의 파수꾼의 사명을 감당해야 할 줄로 믿습니다. И я верю, что мы будем иметь такое предназначение, как сторож на высокой стене. 왜냐하면 이 복음은 모든 사람에게 필요한 것이기 때문에요. Почему? Потому что это Евангелие необходимо всем людям. 그래서 누군가가 복음을 전해야 돼요. И кто-то должен говорить об этом. 전하는 자가 없는데 듣는 자가 없고요. 듣지 못하면 믿을 수 없고 믿지 못하면 구원 받을 길이 없습니다. А если нет человека, который говорит и который слушает, то нет никакого способа, чтобы получить 먼저 이 спасение. 복음 받은 우리가 먼저 말을 해야 되는 거예요. И мы, которые сначала получили спасение из нами Евангелия, мы должны 자, самые 우리가 первые сказать. 입을 열지 않으면 들을 자가 없고 듣지 못하면 믿을 자가 없고 믿지 못하면 구원받을 자가 없는 И 거예요. если мы не будем открывать свои уста, нету того, который услышит, и который получит, и который поверит. 그래서 하나님이 우리에게 먼저 구원을 준 이유를 빨리 깨달아야 돼요. И мы должны сейчас понять причину, почему нам Бог сначала дал спасение. 우리가 구원받고 조용하다? 그것은 정말 생각 많이 해봐야 됩니다. И если получив спасение, мы сейчас сидим очень тихо, мы должны подумать об этом. 먼저 됐지만 나중 될 수 있어요. И мы вроде получили самый первый спасение, мы можем стать самыми 이 먼저 된 последними. 자, 나중 된 자는 이 마태복음에 반복돼 나옵니다. И от Матфея всегда говорится о том, что первый стал последним, а последний первым. 19장 30절에도 똑같이 나와요. И даже в 19 стихе одинаково. 먼저 된 자로 나중 되고 나중 된 자로 먼저 될 자가 많으니라. И говорится, много станет тех людей, которые стали последними, но стали 이 первыми. 10장 16절에도 또 나와요. И даже в 16 главе говорится. 왜 이 말씀이 이렇게 반복돼 나왔을까요? И почему же эти слова повторяются? 여러분, 우리가 먼저 받은 이 구원, 먼저 받은 축복을 잘 기억하라는 거예요. Чтобы мы запомнили ту благословение, ту благодать, которую мы получили самыми первыми. 우리가 왜 지금 다민족을 생각하고 세계 복음화를 말하고 막 합니까? 이게 우리의 사명이기 때문에 그렇습니다. Почему мы сейчас говорим о 237 странах и всех язычников, которые есть? Это ради евангелизации мира. 사실 우리는 무의미한 삶을 살던 사람 아닙니까? И по правде же, если сказать, мы же люди, которые жили без смысла.
저는 아무리 생각해도 복음을 알기 전에는 그저 먹고 사는 게 전부인 그런 무의미한 인생을 살았던 게 분명해요. И я уверен, что до Евангелия, как мы узнали, я узнал, мы жили простой жизнью. 복음 알고 나서 처음으로 눈이 떠진 게 야, 내가 세계 복음화 해야 되는구나. 이게 제가 알아졌거든요. И я понял, после того, как я познал Евангелие, я сказал, что я тот, который должен евангелизацию совершить. 그래서 우리는 이 일을 감당해야 되는 겁니다. И поэтому мы должны нести на себе на это предназначение. 이것이 우리가 행복한 삶을 사는 축복된 삶을 사는 비밀인 줄로 믿습니다. И я верю, что это тайна, которую мы можем прожить эту жизнь очень благословенной жизнью. 이 사람을 가리켜서 영적 서밋이라고 하는 거죠. И говоря на такого человека, говорится, что это духовный саммит. 그래서 오늘 우리는 중요한 것을 결단해야 됩니다. И сегодня мы должны выявить очень важное заключение. 오직 복음, 오직 전도, 오직 선교에 올인해야 되겠구나. И мы должны поставить все свое, только Евангелие, только проповедание, только миссионерство. 237 5천 종족에 집중해야 되겠구나. И мы должны теперь сконцентрироваться на 5000 населения и рода. 복음 없어 시달리고 고통당하는 이들을 치유하는 답을 주는 자가 돼야 되겠구나. И мы должны стать теми людьми, которые будут давать тем людям, которые находятся в страданиях и должны получить 우리 исцеление. 후대들에게 이 비밀을 알게 하고 이것을 전하는 서밋으로 세워야 되겠구나. И нужно поставить тех саммитов, которые будут это говорить даже до поколений из поколений. 그 일이 우리 교회를 통해서 여러분을 통해서 주님을 하시기를 원하는 거예요. И Бог хочет это через нашу церковь, через нас. 그래서 주님은 우리가 잠잠하기를 원치 않습니다. И Бог, Он не хочет, чтобы мы спали. 때를 얻든지 못 얻든지 우리가 증거하기를 원해요. Выявили мы время или не вы, Он хочет, чтобы мы всегда говорили об Евангелии. 오늘부터 이 응답을 누리는 귀중한 전도자가 되기를 주의 이름으로 축원합니다. И сегодня я желаю во имя Господа, чтобы вы стали такими благовестниками. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 Бог, 감사합니다. мы благодарим Тебя. 오늘 우리가 내가 먼저 받은 이 축복을 전하는 증인이 되게 하여 И 주옵소서. дай нам сегодня с теми свидетелями, которые будут говорить самыми первыми об этой Евангелии. 237 치유 서밋의 주역이 되게 하여 주옵소서. И дай нам с этими героями 237 стран исцеления. 지금도 이 саммит. 복음 알지 못해 무의미하게 사는 이들이 우리 주변에 너무나 많이 있습니다. И много людей, которые сейчас в наших окружениях живут без Бога. 고통 속에 있는 이들이 너무나 많이 있습니다. И много людей, которые сейчас находятся в очень 절망 страданиях. 속에 있는 이들이 너무나 많이 있습니다. И много людей, которые находятся в 그들에게 безответной жизни. 정확한 인생의 답을 줄 수 있는 전도자의 삶을 살게 하여 주옵소서. И дай нам жизнь благовестник, который будет давать им ответ. 예수 그리스도의 이름으로 В имя 기도하옵나이다. Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь.